Меня разбудила аварийная радиопередача. Сначала из динамика послышались переговоры военных, но затем диктор сообщил погоду на сегодняшние и завтрашние дни. Вечером обещали сильную грозу. Да, в нашем округе грозы редки, но очень страшны. В детстве я даже стал заикаться после того, как молния ударила в крышу соседнего дома. Надо ли говорить, что выходить на улицу в это время идея так себе? Размяв затекшую после ночи в машине шею, я аккуратно выглянул из зашторенного окна и ничего не увидел. Густой туман плотным одеялом укрывал землю. Зараженных вблизи вроде не было. Однако это не принесло мне спокойствия. Если я не вижу их здесь, то скорее всего они где-то неподалеку. Поэтому двигаться нужно будет очень осторожно. Очень хотелось есть. В животе учало, а губы пересохли от жажды. Пока пил воду, сидя на водительском сиденье полицейской машины, невольно вспомнилась сцена из какого-то сериала, который я смотрел давным-давно. Идти в такой туман через лес было бы самоубийством. Шансы выйти к толпе зараженных зашкаливали, поэтому я не придумал ничего лучше, чем просто дождаться, пока туман рассеется. К полудню туман развеялся совсем, и я, собрав всю свою храбрость в кулак, медленно двинулся в сторону небольшого леса, разделявшего меня и мой дом. Мне потребовалось около часа, чтобы в присядку доковылять до края леса. Я остановился. Бегло осмотрев округу и не заметив зараженных, я, пригнувшись, побежал к ближайшему домику, в котором жил Эрни, мой сосед. Подойдя к дому, я увидел труп. Заглотнув от страха, я решил подойти, чтобы убедиться, что он неожиданно не встанет и не нападет на меня со спины. Увидев знакомый фиолетовый свитер, я сразу признал в лежащем теле хозяина дома. Эх, Эрни, мне так жаль, что ты не смог спастись. Похоже, он лежал тут уже неделю. Его раздуло, а по лицу ползала куча мух и личинок. Малоприятное зрелище. И хоть от голода меня совсем не тошнило, я спешно отошел от тела, потому что запах стоял просто отвратительный. Нужно было обследовать дом. Заглянув в окна, я увидел в доме еще два тела. Мне стало не по себе. Перехватив свой топор поудобнее, я медленно вошел в дом. На столе слева сразу обнаружилась пара бутылок пива, сигареты и чипсы. От голода сводило желудок. Пообещав себе поесть по приходу домой, я закинул находки в рюкзак и медленно двинулся к телам, готовый в любой момент защищаться. Оказалось, что эти двое тоже мертвы. Кажется, я видел их в полицейском участке пару недель назад. Сон в неудобной машине давал о себе знать. Выспаться не получилось совершенно. Мне казалось, что очередной зевок точно вывихнет мне челюсть. Чтобы прогнать сонливость, я решил немного размяться. Закончив занятие, мой желудок выдал такой вой, что меня, наверное, услышали бы аж в самом Луизвилле. Терпеть не было сил, и я все-таки решил перекусить. Как раз в холодильнике завалялась кое-какая еда. Быстренько ее разогрев, я с удовольствием все съел. Спорт спас меня буквально на час. Спать хотелось просто безумно. Я решил переночевать в этом доме на удобной кровати, благо до дома моего тут всего пара шагов. Следующий день я решил начать с осмотра стоянки у церкви. На ней я оставил свой мастер Сан Horizon и надеялся найти его там же. Однако чуда не произошло. На стоянке была куча машин, и моей там, к сожалению, не было. Расстроившись, я решил обследовать оставшиеся машины на наличие полезностей. По итогу многочасовых поисков я не нашел ничего, что могло бы попасть под определение полезность. Окончив поиски, я собрался уже идти в сторону дома, но замер, так и не сделав и шага. Возле моего дома бесцельно шаталась группа зараженных, человек 10, не меньше. Это такая ирония, видеть цель, но и не иметь возможности к ней добраться. Вспомнив свои предыдущие стычки с зараженными и оценив силы, я решил не ввязываться в драку со всеми сразу, а выманить их по одному, нежели не герой в конце концов. Поначалу мне удавалось успешно сражаться, но в какой-то момент все пошло не по плану. Меня заметила вся группа и теперь преследовала. Охотник превратился в жертву. Хотя был ли я вообще когда-то в роли охотника? Я уклонялся, бил, снова уклонялся, бегал, толкал. Уже 2 часа я бегал вокруг дома и стоянки, пытаясь не попасться в руки зараженных, но они не отставали. Складывалось ощущение, что они сохранили разум, просто откатились до какого-то первобытного уровня в развитии. Силы стремительно покидали меня. Мои ноги заплетались.
а руки были не в состоянии держать оружие и уж тем более как-то эффективно им размахивать. К тому же быстро темнело, и я боялся, что в этих кошках-мышках либо споткнусь и упаду, став еще одним представителем местной фауны, либо привлеку кого-то еще. Бросив последний взгляд на свой дом, изо всех оставшихся сил побрел к дому с забором, пытаясь оторваться от преследования, и, завернув за угол, рванул прямиком в лес. Я шел без остановки, продираясь через кусты и ветки деревьев, с каждым шагом смиряясь со своей незавидной участью. И когда я споткнулся о корень дерева, мимо которого пробегал, силы оставили меня окончательно. Я развернулся, чтобы принять свою смерть лицом к лицу, но меня никто не преследовал. Стук сердца заглушал остальные звуки, пот градом лил с моего лица. В голове была лишь мысль – спать. Поэтому я буквально на автомате разложил палатку и моментально уснул, едва моя голова коснулась подушки. Открыв глаза утром, мне в голову сразу ударили воспоминания прошлого дня. Стараясь не двигаться, я прислушался на предмет характерных звуков зараженных. Однако ничего такого я не услышал. Выбравшись из палатки, я наскоро перекусил всеми найденными харчами и крепко задумался. Куда идти теперь? В городе мне делать нечего. До ближайшего населенного пункта день пути, а еды нет совсем. Можно пособирать корешков да ягод, но на этом мне не выдержать и дня, учитывая то, что я не особо ел за эту неделю. Достав карту, я изучил местность. Внезапно мой взгляд привлекло небольшое здание к югу от Вестпойнта. Кажется, это была какая-то база отдыха или кемпинг, что-то в этом духе. Альтернатив особо не было, поэтому я собрался, стараясь не производить особого шума, и двинулся на место. Придя туда, я остановился на краю леса, чтобы немного понаблюдать. Моему взгляду открылась страшная картина. Вся площадка для пикника была завалена мертвыми телами разной степени изуродованности. У кого-то отсутствовала рука, у кого-то голова. Малоприятное зрелище. Однако это место отличалось от других, где я уже побывал. Здесь было тихо. Я уже привык к тому, что лес обычно полон всяких шорохов и скрипов, однако тут не было ничего, будто бы в округе не было ни одного живого существа. Это одновременно и успокаивало, и пугало. Выждав некоторое время, я все же решил проверить дом. Аккуратно двигаясь мимо лежащих тел, я медленно направился к дому. И чем ближе я к нему подходил, тем больше мне хотелось в него не заходить. Воображение рисовало разнообразные картины того, как я должен был погибнуть. Максимально тихо войдя в дом и закрыв за собой дверь, я на секунду затаил дыхание, прислушиваясь. По-прежнему ничего не было слышно, только лишь скрип деревянных половиц под моими ногами. В конце коридора виднелась двойная дверь, над которой было написано «Столовая», в которую я направился в первую очередь. Спокойствие вокруг и голод усыпили мою бдительность. Когда я медленно открыл дверь в столовую, я услышал позади себя властный голос. Не двигайся. Еще один шаг, и я выстрелю.